Ладога упоминается в летописном своде повести «Временных лет» как один из древнерусских городов. Связаны, связаны значительные события, происходившие в период становления древнерусского государства. Возникнув на берегах Волхова, который входил в систему главных торговых путей того периода, исключительно важное значение в экономической и политической жизни нашего государства. Ну а статус города Ладога носила до 1704 года. После того, как Петр I закладывает у стелекова, это в 12 километрах отсюда, новый город, новую ладогу, мы приобретаем статус села. И приставка старая. И до сих пор Ладога это село небольшое. Где-то 200 небольшим тысячи населения с окрестными деревнями. Протяженность вот тоже небольшая. Вы ехали с какой стороны? С той стороны, да. Ну так проедете дальше, я вам расскажу, какие еще памятники посмотреть. Два километра с севера на юг. У нас сохранились памятники разных эпох, древние названия, два. Действующие... торговая, склады, амбары, пристани, церковь там стояла. И есть еще улица Никольская, вы уже когда в Никольский монастырь поедете. Начало тракта в Новгород, вот это была улица. Так. Ну а центром Древней Ладоги, местом для внешних, ближних конечно же, вот каменная крепость, расположенная на мысу. С одной стороны Волхов и вот речка Ладышка. Место первого поселения древних ладожан, земляное городище, располагалось вот за этими валами. Вот валы, еще туда не сходили, да? Валы – это остатки крепости, деревянно-земляной, построенной в эпоху Ивана Грозного, как дополнительная линия обороны, Каменная была земляная Появляется новая стратегическое было утрачено, переведли туда гарнизон, пушки, и как бы надобность в крепости-то отпадает. Ну, каменная стоит себе, какое-то время и тоже начинает постепенно разрушаться. А деревянная земляная очень интенсивно стала разрушаться с 1714 года. И вот это место оно как бы перекрыло и законсервировало слои с 8 по 11 столетия. Вот стройки старые не разрушались, да, а сверху что-то строилось и потом все это законсервировалось. И вот это место оно прославило Ладогу. Вот все раскопки как раз ведутся на земляном городище. Вот сходите тоже посмотрите. А планомерные раскопки в Ладоге вообще около 100 лет ведутся. 40 лет подряд именно вот на земляном городище. Находят ладожская почва, она необычная. Вот такой слой глины, песка, там, пуса перенасыщенность э, влага и отсутствие кислорода способствовали э, сохранности предметов органического происхождения. Даже сохранились кусочки ткани тысячу лет, обрывки и э, изделия из кожи, дерева, кость, рог, это все вот органика. Бревна, от органика. По спилу бревна, найденного от сруба здания, была установлена дата возникновения Ладоги, 753 год. И уже в этом году мы праздновали 8260 1260 лет. Вот эта дата была приурочена как раз вот этой дате. Смотрели по телевизору, грандиозные мероприятия были здесь у нас, проходили. И давайте отойдем.